работал в ТЮЗе, я там проработал четверть века, я написал много театральной музыки, много песен, а вот джазовых тем я написал всего 3. И из них 2 посвящены именно Чардыму. Вот эта песня называется «Ветер с востока». Дело в том, что в основном я здесь счастлив. Но иногда начинает дуть несколько дней подряд восточный ветер, и тогда становится как-то так тоскливо. Ну просто ждешь, не дождешься, когда он пройдет. Вот такую музыку мы сейчас вам сыграем. Гарри? Проверим сейчас, сегодня у нас работает.
Thank you.